Я не понимала просто, что это так, что это надолго. Я собиралась в первый класс, я собиралась, что все будет хорошо. Мама приедет, и не знала, что ее уже нет. Папа сказал, забудь свое имя, назови себя Зоей. И сейчас я Зоя. Никто не знает, что у меня в паспорте изольда. Вспоминаю папу. Вспоминаю мама, бабушку. В синагогу хожу, они же евреи. Мама-то украинка, я в церковь за нее хожу. Я благодарна судьбе, что я осталась жива.